Всем доброе утро! Сегодня 31 декабря 2022 года. Сейчас +3. На улице пасмурно и сильный ветер. Холодный такой. Осадков нет никаких. Совсем. Ой, какой ветер пронизывающий. Просто жутко стоять. Несмотря на пасмурную погоду, солнышко сегодня уже встало в 7 часов 34 минуты. Зайдет солнышко в 15:43. Долгота дня 8 часов 8 минут. День добавляется всего по чуть-чуть, буквально по 30 секунд. Сегодня последний день уходящего года. Вот надо запомнить его таким. Он был без снега, с плюсовой температурой. И в таком настроении и с такой погодой мы будем встречать Новый год. Вы знаете, сколько всегда загадывала на Новый год и всего желала. В этом году только два пожелания: здоровья и мирного неба над головой. А все остальное будет, если будут первые два пункта выполнены.